Це минуле нашого краю, проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням. Писал стихи Первая учительница, посвященная Марии Семенне, песня прозвучала по радио, и э, произошло то, что и должно было произойти. Она нашла героиню. Этой песни, я получил после исполнения этой песни по радио вот такое письмо. Сначала довольно строгое и э, написанное официально. Товарищ Матусовский, если вы тот М. Матусовский, который учился в городе Луганске в школе 13, и если вы помните свою учительницу русского языка Марию Семенну. Откликнитесь, очень вас об этом прошу. Та дубі розкіпльонамі стрічають нас бабланамі і школюва за пяті з таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому столітті.